Вот так хорошо горят сухие стебли топинамбура. Это около основания. Около вот здесь вот клубеньки располагались. То есть это вот часть. Вот, потому что это очень, ну, считаю, что целлюлоза. Древесина вот такая. Из нее можно делать и бумагу. Это с 1 гектара можно произвести бумагу, как с нескольких гектаров леса. Ну или если даже столько же, то спасем целый гектар леса. Вы представляете? Как хорошо горит. Ну, вот так вот. Ресурсы, которые мы не ценим.